В эфире тележурнал Качество жизни. Программа для тех, кто стремится сделать свою жизнь хотя бы чуточку лучше. Я Сергей Попов. Здравствуйте. На протяжении вот уже многих поколений людей главная причина смертности ⁇ инфаркт миокарда. Нет взрослого человека, который бы не слышал это определение. Если в пожилом возрасте угроза развития инфаркта вызывает серьезные опасения, то людям среднего и молодого возраста кажется, что их это не коснется. А если и коснется, то случится это совсем не скоро. Большое заблуждение. Инфаркт, как и большинство современных болезней, стремительно молодеет. А причины развития инфаркта формируются именно в молодом и среднем возрасте. В переводе с латыни мио – мышца, кардио – сердце. Миокард – это сердечная мышца, причем мышца особенная. В человеческом организме преобладают поперечно-полосатая и гладкая мускулатура. Благодаря поперечно-полосатой мы способны двигаться и передвигаться, поэтому ее часто называют скелетной мускулатурой. Гладкая мышечная ткань входит в состав стенок внутренних органов, кровеносных и лимфатических сосудов, мочевыводящих путей, желудка и кишечника сердечная мышца, по строению похожа и на скелетную, и на гладкую мускулатуру. Но по функциональности она не знает себе равных. Она уникальна и способна ритмично сокращаться в частоте человеческого пульса. Сердце – это мышечный насос, который перекачивает огромное количество крови. Объем крови у взрослого человека составляет порядка 6-8% от массы тела. То есть от 4,5 до 7 литров. За одно сокращение сердце прокачивает 60-70 миллилитров. За минуту 4-5 литров. За час 300 литров. За сутки свыше 7 тысяч литров. За год 2,5 миллиона. За 70 лет жизни 175 миллионов литров кровью, которая прокачивает сердце в течение жизни человека, можно наполнить 4375 железнодорожных цистерн. Естественно, для такой работы должно быть соответствующее питание. Оно обеспечивается богатым кровоснабжением сердечной мышцы. Коронарные артерии отходят непосредственно от главного кровеносного сосуда, аорты, далее разветвляясь, окутывает все сердце. Если часть миокарда остается без кровоснабжения, в частности вследствие закупорки сосуда тромбом, то этот участок умирает, развивается некроз. Сердце оказывается не в состоянии адекватно выполнить свою функцию мышечного насоса. Это и есть инфаркт. У большинства пациентов главный признак инфаркта – это нестерпимая боль за грудиной, которая может отдавать в плечо, в руку, в лопатку. Боль может быть настолько интенсивной, что люди теряют волю и контроль над собой. Многих посещает мысль о скорой смерти. справедливости ради следует отметить, что такое поведение больше характерно для пожилых пациентов. Те, что помоложе, при появлении боли за грудиной, обычно ее игнорируют, что нередко приводит к фатальным последствиям. Кроме боли за грудиной, для инфаркта миокарда характерны частое поверхностное дыхание, учащенное неритмичное сердцебиение, учащенный и слабый пульс на конечностях, обморок или потеря сознания, ощущение слабости, которое может быть очень выраженным, обильный липкий холодный пот, тошнота и даже рвота, бледность кожи лица. У женщин при инфаркте чаще, чем у мужчин, наблюдается нетипичная локализация боли. Верхняя часть живота, спина, шея, челюсть. Иногда сердечный приступ может напоминать по своим ощущениям изжогу. Кстати говоря, по статистике мужчины болеют в 5 раз чаще, чем женщины, ибо женские половые гормоны, эстрогены, препятствуют развитию атеросклероза и ишемической болезни сердца. Но после менопаузы эта грань стирается, и женщины и мужчины болеют с одинаковой частотой. До прибытия неотложной помощи следует попытаться помочь себе, положив под язык обычную таблетку аспирина. Можно воспользоваться и нитроглицерином, но лишь в том случае, если уверены, что артериальное давление не снижено. По прибытии бригады скорой обязательно сообщите о приеме медикаментов и их дозировке. Несмотря на то, что перечисленные симптомы и признаки в большинстве случаев позволяют идентифицировать инфаркт миокарда, каждый из них или в комбинации могут встречаться и при других заболеваниях. Но лучше перестраховаться и немедленно обратиться за неотложной медицинской помощью, чем потом сожалеть о навсегда упущенной возможности избежать фатальных последствий. В следующем выпуске программы мы расскажем о причинах возникновения инфаркта миокарда и, соответственно, о способах его профилактики.